Мужик приезжает поздней ночью в гостиницу, на ресепшн к администратору. Номера есть? Да вы знаете, говорит, номер есть. С одним местом. Но там мужик храпит. Страшно, не уснете. Он, блядь, да похеру, давайте уже это место. Спать хочу, не могу. Наступает утро, мужик выходит довольный, такой подтягивается, такой видно, что уже выспался. На ресепшнике: мужчина, вы что, говорит, как ночь прошла? Замечательно. А как, говорит, тот, который храпел? Да вы знаете, говорит, я вечером к нему подошел, приобнял, чмокнул в щечку. Говорю, спокойной ночи, милый. Так он мало того, что не храпел, глаз сомкнуть не мог. Ребят, всем привет. Если понравился мой анекдот, поставьте обязательно лайк. Ну и не забывайте подписаться на канал.